Буквально неделю назад мы отрабатывали именно в самом селе, где нашли захоронение, подняли 8 человек. Предварительно это боевики луганского ополчения были, батальона «Призрак» Алексея Мозгового, которая там на ферме у них была база. И там Местные жители тоже закопали троих их, подняли соответствующими знаками различия на форме их сохранились. Ну, все основные выводы будут делать судмедэксперты, которые будут брать анализы ДНК говорят, что здесь где-то пропало без вести около, у нас есть такие сведения, что больше 23. А, скажем так, найдено было 8, вот здесь еще как минимум больше одного, будем смотреть. Здесь была проведена разминированная работа, да. но ну, это... исследовать да. да. Разведка была проведена. Боеприпасов здесь не выявлено, это санитарное захоронение, то есть не на, не, не на месте гибели, а на месте. Э, санитарное захоронение организовано по предварительной версии местными жителями по просьбе одной из воюющих сторон. Предварительно э, поднято 8 э, скелетированных останков тел с фрагментами военной формы одежды, с георгиевскими лентами и личными вещами. Предположительно, это событие лета 2014 года, как раз когда проходили бои за Лисичанск. Сейчас описывается, собраны все необходимые данные, а дальше уже будет направлено для дополнительных исследований, для идентификации уже в морг Днепропетровский. Это главный морг по идентификации как раз неопознанных тел. Дальше это будет, опять-таки, отбор образцов для ДНК, выведения ДНК-профиля, а дальше сопоставление с базой, которая существует. Поэтому, если кто-то еще из родственников, близких родственников не сдал свои анализы ДНК, для того, чтобы было с чем сравнивать, им это следует сделать. И в дальнейшем, в случае совпадения, там уже следователь будет определять, идентифицирован человек или нет, дальше будет передаваться уже родным для перезахоронения.